Если вы не хотите, чтобы вас заметили, увидели, в конце концов, если вы в опасности, чтобы вас не поймали, берите вот так ладонями, хватаете воздух вот так и шепчете. Как ветер в поле не поймать, как воздух в ладони не держать, как ураган в клетку не посадить, так и меня не ловить, не поймать, не увидеть, не найти. Заклято. Скажите это несколько раз.